есть национальная гвардия, есть украинская армия, есть правый сектор. Вот, вы знаете, они располагаются вот там, в счастье, то есть они все вот эти вот формирования находятся там. То, что вы делаете правый сектор национальной гвардии, насколько я понимаю, это зараз уже одно и то самое. И насколько я понимаю, что при мобилизации и национальную гвардию, и правый сектор мобилизовали, и сейчас это как бы загальное в Украины. Є, які призиваються по ПСК, є які приходять добровольцями, але їх реєструють і це у збройні сили України. Тому я не можу вам сказати в вашому понятті, що таке правий сектор, чи Національна гвардія чи армія, і де вони слухаються. Військові є, але тим більше по формі, я навіть зараз розрізнити мені важко, хто в якій формі ходить, тому що у нас. Тобто так на глаз определити, в принципі. Не намагалася, чесно кажучи. может даже не хотела бы знать. Отношения, взаимоотношения солдат самой армии украинской с, ком с командованием своих, есть противоречия какие-то? Армию учили подчиняться и не думать, поэтому не знаю, есть противоречия. Ну, чинко, я знаю, что вроде бы есть проблемы со снабжением, все такое, растет недовольство. Есть такие ну, факты? Скорее <Стараюсь> за <завсада>. там, месяцами в полях. Ну, чисто какая идея будет, то есть, если они будут понимать, за что стоять, у вас проводится какая-то политинформация или такое промывание мозгов, грубо говоря, на уровне. Я думаю, что это будет оно проводится больше, но в принципе, да, такие понятия, как замполитика, в их работе есть, я думаю, что они работают. Просто быстро не сталкивался с их работой. Не, ну, когда был мирный час, я знаю, что они говорили, а что сейчас они говорят. Не слушала. Вот эти случаи, когда уши отрезают, издеваются, все такое. Я так и чувствую, я такого не вижу. Я не могу вам сказать этого. И то, что те солдаты, которые отказываются идти в атаку, их преследуют и так далее. Такого даже ничего. Ну, ситуация в Донецке, когда расстреляли своих своих уже. Нет, да? Такого даже ничего. Угу. Я давно не делалась телевизором, поэтому не знаю, про что говорит. Я понял. Ну, я могу сказать, что все может иметь место. На такие войны это хаос и дурдом. Потому... То есть можно сказать и так, что просто вас используют как мясо. И вас так само выкористовываете от мясо. Все коммуницетра воссое.